Приветствую всех зрителей нашего канала. Сегодня покажем решение довольно распространенной проблемы на Hyundai Kia с дизельным двигателем D4E различных модификаций. Santa Fe 2, которую вы видели на нашем канале, начала уходить в аварийный режим и выкидывать ошибку по ненадуву турбины и передуву. Начали искать причину, нашли сброшенную тягу управления турбиной. Сейчас я вам покажу эту тягу. Вот она, тяга, которая идет с клапана с вакуумного. Она была просто снята, явно уже по причине, по очень старой. Дальнейший поиск привел к неработающему клапану регулировки давления H75. Сейчас я его покажу. Вот этот клапан. Клапан был неисправен. При разборе было выявлено то, что внутри заклинил сам соленоид. Восстановлению был непригоден, пришлось купить новый. После замены клапана у машины появился характерный турбинный свист. Сейчас вы его услышите. Осуществляется холодный запуск. Город 1. Машина завелась, списка скрипов нет. Пошел свист. После визуальной и тактичной диагностики приняли решение отремонтировать турбину. Вот видно то, что была турбина полностью отремонтирована. Выглядит она новой. После ремонта свист не пропал, а наоборот усилился. Пришлось искать дальше, читать форумы Santa Fe клуба. Причина была обнаружена. Вот так она выглядит. Это причина. Был лопнутый коллектор на выходе. Еле заметная трещина, но она при нагревании и остужении меняется. А еще была сломана крайняя шпилька на коллекторе, которую пришлось отсверливать и вот таким способом выкручивать. Это звездочка. Сделал отверстие, забил туда звездочку и все выкрутилось. Шпильки поменял все. Коллектор пришлось купить новый, так как никто не дал гарантию после сварочных работ, то что она рядом не лопнет. Вот новенький коллектор, без трещин, без дефектов. Сейчас его внедрим и будем уже дальше испытывать, засвистит машина или нет. Когда турбину поставили на свое родное место, не забудьте сначала спустить масло, чтобы
убедиться, что там появилось в канале масло из системы. Это сделать можно так. Вот этот болтик не закручивать до конца, нижнюю часть закрутить и двигатель попытаться прокрутить просто. Как только отсюда масло пойдет, затягиваем, значит все там есть. После этого дальше можно собирать. Делаем первый пуск. Заводи.